А тем временем в Казахстане в изолированных блоках получают лечение 66 человек. У них температура и подозрение на ОРВИ. В стационарах остаются 41 человек и 25 уже выписали, сообщила ведущая инфекционист Динагуль Баешева. Среди госпитализированных казахстанцы и иностранные граждане, которые приехали из Китая после 6 января. Медики взяли у них пробы и отправили в Национальный научный центр особо опасных инфекций в Алматы. В этом учреждении есть все необходимое, чтобы выявить коронавирус. В Министерстве здравоохранения сейчас готовят рекомендации для диагностики и лечения китайской пневмонии. Они основаны на данных ВОЗ. Ведущая инфекционист напомнила, что сейчас сезон гриппа и ОРВИ и продемонстрировала, как нужно чихать, чтобы не заразить окружающих. Соблюдать культуру чихания. Носить разовые салфетки, а при их отсутствии нужно чихать во внутреннюю поверхность правого предплечья.